На фасаде и школы номер два. Следующее питание. Шановні депутаты, присутні званы, я по поводу цему вопроса. Значит, коротко, были проведены работы на фасаде школы номер два улицы Шевченко в прошлом году, в 2015 году. В 2016 году, в феврале, уже в марте началась штукатурка свисать. Самое, что неприятное, что свисать она там, где дети проходили. Я, ну, были зауважения, я знаю, директор проводил в школы э, по просьбе, обращения миску э, вкладываю, также на, видела свиты. В общем, до октября месяца движений никаких не было. В октябре месяце было мое дневное обращение в том, в том плане, что штукатурка уже так свисает, что уже может падать детям на головы. Спасибо Руслану я так отредагировал и заставил того, кто, делал работы, убрать, провести работы. То есть где-то в ноябре убрали, в конце октября где-то убрали штукатурку, которая здесь на парадном входе во второй школе. Директор не видел? А? Директор не видел? Видел, но он обращал, он мне просто честно так, это ты, говорил, я вас очень благодарю, потому что на нас не реагировали. Я, у меня куча была для Черкасова и и до коммунальных, до, до... до исполкома. <къех> я хочу, я сейчас поставил курс, значит, на это деньги было потрачено, я сделал запад. Я сделал запад, на это было потрачено 190 тысяч 617 гривен. А То есть сумма не маленькая. На а выделение кошки, на ремонт, облаштувание фасаду ЗОЧ номер Да, Додатковый, потому до Неправда. <къем> Нет. Там... Ну, у меня выговор в Мисковом. Давайте простите, я сейчас договорю. Давай. Я попросил дальше документ, документы, что же именно, на что было 190 тысяч гривен. Я их получил. Вам я в электронном виде уже отправлял. И кому надо, присутствующих на email могу продублировать, все документы есть. У меня <плес> два вопроса. Но я просил бы их перенести в раз, когда будет присутствовать Черкасова, так как она является замовником, и она заключала договор в битриаду. И э, особо в Педрядок физических особа забой Выкола Ивановича. То есть вопросов у меня два. Первое, я хотел бы, чтобы забой э, Выкола Ивана мне сообщил, что он весной все отремонтирует, приведет... Э, для, э, достойный вид, потому, э, потому что договор, бедряду, э, гарантийный с его э, срок 3 года. То есть 3 года он э, отвечает за то, что он провел, за эти работы, которые он провел. Uh -huh. То есть, чтобы он вам это озвучил, потому что мне он это сказал только ну, один на один. И второй момент. Э, я просил бы вас, депутаты, пожалуйста, под до того, что с выездной комиссии, просто чтобы посмотреть, что на что 190 тысяч гривен было потрачено в 2015 году. Элементарно про у вас есть документы вот по этим документам он показал на сегодня аналогичные работы которые вот здесь они указаны в акте выполненных работ за желтый 2015 компания долгов могла бы сделать бы за 950 гривен квадратный метр. Здесь выходит 1902 гривны за квадратный метр. То есть сумма очень такая интересная. Хотелось бы... Михайлович, да, Михайлович, да? Да. да, при том, что это были бы достаточно качественные работы, но ну, с тем же ответственности, которая по договору подряду. Три года. Ну так в город не пускают. работать. Вот. Я сейчас даже не хочу переходить на личные компании. Я просто к тому, чтобы мы разобрались, за что мы взяли деньги, и второй, конечно, чтобы отремонтировать весну. Все. Большое Здесь указано 100 квадратных метров. Если мы разделим 190 тысяч на 100 квадратных метров, у нас уходит 1900. Хорошо. Можно перенести <Wonder> на следующий вопрос? Нет, смотри. Этот вопрос рассматривался уже на комиссии Андреевича. Вода. Да, подожди, ну как это, что вы с меня дурака делаете? У меня, слава Богу, с памятью все отлично. Поднимался вопрос э, о том, что делать э, с э, вот этими колоннами, балконом, э, где э, штукатурка падает э, на головы детей. Э, в принципе, э, когда мы здесь обсуждали, не я обсуждал, комиссия обсуждала, мы пришли к такому выводу, что... Э, при вот таких морозах делать ничего просто им не нужно. И предлагали там, и говорили о том, что вот может быть каким-то там покрытием, еще что-то там, что-то там рассказывали, это 120 моментов. Но, но на сегодняшний день, во всяком случае, все прекрасно понимают, что от того, что ты сейчас поднял этот вопрос мы не сможем э, сдвинуться. Нам нужно ждать до весны. Значит, э, отразить... Первое, пусть он это озвучит, что он весной это отремонтирует, действительно подтвердит. Ну, Нет, и есть, второе, понятное дело, обязан, обязан, ну, бесплатно. И, и второй момент, есть. это непосредственно, Рабил. что Рабил. было сделано за э, день. послушаем Послушай. Да. Так, я Виктория. Срок Сроки я... по, сути, по сути. По сути. Сообщение. Насколько я знаю, что перед началом учебного года Любое детское учреждение должно пройти э, осмотр. И, соответственно, им должны... Да. И должны, э, да. И должны им дать разрешение о том, что да, действительно э, готово здание готово к тому, что там могут заниматься в этом году дети. Это перед каждым первым сентябрем э, в августе месяце э, проходит, э, дается дозвел. <свист> <свист> но. В нашем выпадку, когда ты вот там стояло вот это все обвалено. ну когда витрис? началось обваливаться? Еще, еще, лет. еще летом оно <свист> начало обваливаться. Нет, можно? <свист> вот ну, да, ну, ну, Немножко не моя сфера, да, да, я так участвовал. Смотрите, вопрос, что касается помощи. Она обваливается, правильно сказали, сразу же после того, как еще в 2015 году как сделали. Но его отбили. В акте готовности школы нигде нет внешний вид школы, понимаете? То есть она не причиняла как бы угрозу детям заходить. У меня там трое детей учатся, я сам бы, бы переживал бы. Когда пошли дожди, сырость, нам, намок э, силикатный кирпич. И тогда штукатурка еще больше усугубилась, это обвалилась. На каникулах октябрьских это все было сбито. Теперь то, что касается, переходим э, ну, к вашему заявлению, да? Во-первых, то, что ничего не делалось, немножко неправда. Есть создана комиссия. Комиссия по до головы. Куда входит? Такие, как э, Башко Степан Дмитриевич, строитель. Э, Савченко Павел Иванович, строитель. Все знаете, все охранейку построил. В частности, Микша Владимир. Э, Влад да. входит, да? да? То есть были, ком, была комиссия, которая обследовала это дело. И есть рекомендации, комиссии замечательные. Дальше. Когда в октябре вот эта вот была история, что опять провисло, все, вызывали, комиссия уже внутренняя была, отдела образования, вызывали забоя. И у забой передал директору лично письмо о том, что гарантирует восстановление над главным входом при наступлении. Над входом. Второй вход, второй вход. Надо читать эту самую комиссия рабочая строителей. Которые говорят, что там при строительстве, при строительстве создано балкон, да, балкон, который создан сейчас как корыто. Э, Не чистится, деревья растут, все сбросы оттуда забиты. Вот, вот, вот. Получается, да, снега, вода, все там собирается, оно как корыто, ванна становится. просачивается через силикатный кирпич и идет разрушение. И что бы вы там ни делали, будет разрушение идти постоянное. Необходимо на 4 кирпича снять уровень балкона и перекрыть его профнастилом, сделать крыльцо. Вот это рекомендации наших ну, как бы, уважаемых Крыльца. строителей. Крыльца. Для этого микша, организация МИКШИ просчитала, на тот момент необходимо было 35 тысяч гривен. Чтобы... Смотрите, 190 тысяч это пошли не только на эти две колонны фасады. Если помните, в 2010 году, когда было сделано у нас зеленые инвестиции, Олимпийский северная сторона и вторая школа южная сторона не были доделаны. И они стояли недоделаны. По всем периметрам, по всем окнам, включая третий этаж, второй, не было отливов сделано. И вот это вот деньги как раз пошли на там и по цвету краски даже отличается, не смогли том в том подобрать. 15, это в 2015 году были сделаны утепление фасада, это вот эти вот деньги, и установка всех отливов наружных, это тоже эти деньги, помимо вот этих вот. Э, Потому что 90 это пошли не только на фасад. Э Просто по документам даже посмотрел. Ну, сколько... но вы канавы, я не все знал, в шоу. Шоу. А что пиздец дождь да? А можно узнать, кто делал проект? Кто делал проект? Проект на что? Проект на фасад. Э, именно на эти колонны? Вообще на фасад. На Где? На Где вот этот фасад. Кто делал проект? Там было два проекта. Первый был Будовский. Второй был Савченко. И Никитинков. Ну да, и я, я, я Но, как бы... Опять же, вернемся к своим же баранам, извините да. за выражение. Получается там, вот как вы... Как что-то какой-то проект не сделается, вернее, все сделается. В итоге опять какие-то мы получаем потом некачественные недочеты. Там вам обвалилось, кто-то сделал... Вы, вы узнаете о, стоимость проекта, выполненных работ. То вы есть там недоделано. Я, я к чему говорю? Прежде чем э, проектировать что-то или что-то выполнять, надо настолько все просчитать, чтобы потом мы не переделывали и не включали опять э, средства для того, чтобы устранить эту неполадку. Не и, э, то есть мы должны то ли договор с вот этими проектантами или делать настолько э, прозрачным, настолько вот, э, просчитывать ответственный. Как, ответственный, чтобы был ответственный за выполнение и проекта, и работы. Потому что получается опять, никто не виноват, виноват Спасибо, больше. спасибо. Э, ваша решека, Моя криша дуже сложна. Це теж корінь. Ну там вода не застоюється. Це значить, є схема від воду. Тобто я подивився. А там є вода. А так що вода? Ну, це клубочку. Там стоїть балкон. А Ваши Ваши? Ваши Ваши... Вароку. Вароку. А там стоїть просто... балкон. Там стоїть Через яку сходить вода. Там стоїть балкон. Людмила Ніколаївна, ви були там на криші? Ні. Корито. Це що обштукатурили корито для води. Стоїть питання. Це вже треба бути... Я не знаю, посидним, чтобы сделать для води.

І питання дійсно зараз воно не вирішиться. Но, е з з, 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 з директора школи, чому директор школи не займався? Не займався. Е е говорить, ми почнемо штукатурку піднімати. Тепер де різниця? В чому, де причина? Чи В тому, що він почав молоток штукати, директор школи, чи його завод. Чи виконавець сам? Виконавець сам пішов, ну правильно говорю, виконавець місяць два назад, вони зняли ту штукатурку, не, ну, яка відпадає, і залишили первісний світ якийсь такий, щоб воно не обвалювалося. Там не вирішено сталося. Вони говорять, що сталося в депресі. Ми... Де де? Ну, обдерти, ну, треба буде обдерти. Так. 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 Ну, так. Це за що, 190 штук вложив, я цей чек, от, це завалилося. Ну, це взагалі, ми не вирішили. Значить, пропонується це питання, ми не можемо зараз нічого вирішити по суті, конкретно прийняти рішення. Це питання ми можемо перенести або на наступне засідання, може якісь звісти, це обставини і так далі, щоб ми могли про щось говорити. Зуміти, є, я вас і забуду. Андрій, ще приймаю. Так, будь Якщо у нас є підрядчики, проєктанти і так далі, організації, які виконують некачественні ті роботи, то нафіга постійно до ньому вращатися? Кожен раз ми ті же грамоти на службу. Ну це як порада, як так, порада. Ні, ми вже доходить до маразму. Ну, да, там забой, рощи забой. за, за, за чтобы потом на те же грабли наступить. Это Где мы можем мы прописать? Кому да? мы можем дать? Это, да. есть процедура прозора. Вы так же этим Нет, ну сейчас. что, что не пропишет? Пропишет процедуру прозора. Вот не пропишет. Жалобу. Кто плохо сделал, жалобу прозора.

Дивіться, ми, е, пропонується не приймати рішення, пропонується відслідковувати це питання да, так, я і збирати інформацію. Увагу, будь є така випадку? пропозиція? Ви не зможете це вирішити. Так, комісія. Приймайте. Слушно. Так, да. Хто за? Дякую. П'ять за рішення прийнято.